Мы начнем с рулетов из кабачков и малосольной семги. Для этого нам понадобятся кабачки цукини, так. нам понадобится малосольная семга, угу. сыр рикотта, так. свежий базилик, оливковое масло и специи. Насколько осип выстачить набору продуктов? Нам достаточно будет на троих-четырех человек этой закуски сделать буквально из одного кабачка. Угу. Круто. Я готова починать. Я уже подготавливаюсь. Угу. Э -э ты, наверное, порежешь кабачки. Давай. Будь осторожно, буду... держи крепко, зафиксируй кабачок на доске. Так. Привязать а... его, чтобы не втик. Ну нет, это делается несколько иначе. Давай, я покажи мне, а я все сделаю так, как э, робить шеф. Нож продолжение твоей руки. Угу. Его держишь уверенно, но в то же время легко. <звук> кабачок фиксируешь на доске с помощью пальцев и остальной руки. Далее уверенным движением, упирая нож в костяшки пальцев делаешь продольный надрез. Уверенно и непосредственно. Якщо, скажем, у мене в холодильнику раптово не вылазят рикоты, чем я могу ее заменить? Ее вполне можно заменить нашим хорошим, жирным, но не кислым творогом. Аккуратно Тоненько придерживая пальцами. Вот что значит просто. нарезки на самом деле огромное количество. И важно во всех способах соблюдать технику безопасности. Давай уже приступать до смажения. Да. Еще требуется сделать, нужно чтобы эта прекрасная плита запрацевала? С этой плитой на самом деле все очень просто. Mm -hmm. Достаточно нескольких нажатий. Нажимаем раз, нажимаем два, нажимаем три. Задавая... Режим нагрева. І буквально через несколько секунд у нас вже ощущается тепло. Угу. Дім скажи, як зрозуміти, що пательня вже готова. Треба е, міряти рукою чи краще якісь е, бризкати водою. Есть один такий складний угу. спосіб: нужно взяти дві луковиці, е, мелковіки скрашити. как можно ниже наклониться к ним и вот когда потекут слезы над сковородой, не, не что... вот слушай, когда слеза наша... начнут ворочать наша программа про то, как спланировать считаю... сделать простыми. Я, я думаю, считаю... что можно просто, да? На самом другую? деле, да. Профессиональные повара именно такие определяют температуру сковороды. Они немного вот руку над сковородой держат да. и определяют, насколько она горячая. Существуют разные виды нагрева угу. рабочих поверхностей. В данном случае она уже достаточно нагрелась так, что мы можем даже немножечко убавить огня. Uh -huh. Далее у нас будет обработка тепловая кабачков. Так она несколько нетривиальная. Почему? Потому что мы не будем использовать сначала масло. Помоги мне, пожалуйста. Очень мы можем смазать без олии, и это будет даже полезнее, и кабачки вообще не погорят. Есть небольшое отличие: мы mm -hmm. их не жарим в данном случае, а подпекаем. Mm -hmm. Легко mm -hmm. подпекаем, mm -hmm. да. И все знают, что печеная еда значительно здоровее, чем жареная. Так, mm -hmm. вот mm -hmm. они у нас уже подпеклись. У нас есть лопатки, oh -oh! Я волосы. Я таким волосы закручиваю. Правда? Да. Вот все... мы будем сейчас кабачки переворачивать. Давай. Вот так. Снимаем эстафету. Я, я, я потому, что, что я продолжу. впораюсь. Хочется ж быть ученицей, чтобы ты мною пышався. А мы потихонечку перейдем к сыру рикотта. Он достаточно мягкий, достаточно вязкий. То, что нам нужно. Угу. И мы к нему добавим свежего базилика. Базилик очень такая пряная Зелень свежие. Я нашу про и подумала. Он настолько пряный, что, возможно, даже будет забывать смак тонких кабачков или сёмгни. Ты не боишься Я что всегда он... говорю, что вся суть в пропорции. Э, слушай, я очень переживаю да, за наших малюток. Было. Да, можно снимать. Можно снимать. Мы вот сейчас возьмем тарелку. Можно, вот тут еще знаешь какой нюанс, можешь ложить сразу же прямо на плиту, и ничего страшного. Кладем кабачки просмаженные на плиту, або, я говорю, Дима, пропеченные. Хоть мы их снимаем с пательни, но они печеные у нас. Я тем временем подрежу немного базилик. Тут один нюанс такой, что ты правильно заметила, что когда масло нагревается, оно начинает выделять канцерогены. Угу. В данном случае э, мы, опять-таки, всегда за здоровую еду. Поэтому, дорогие друзья, мы не будем добавлять масло при приготовлении, а мы будем его добавлять потом. И не просто масло, а оливковое масло. Так как оно значительно полезнее, и я бы даже сказал, вкуснее, чем растительное. Еще там у нас с сыром? О, там вот, уже сделали, мы, там уже базилик. Мы нарезали, да, да uh -huh. мы нарезали. А, кстати, кстати, кроме всего прочего, в данном случае здесь только базилик, но мы вполне можем сюда добавить небольшую интересную лодку в виде э, орешков угу. кедровых. А почему именно кедровые? Если у меня нет кедровых орешков, а есть только волоски орехов, которые наколупала с шоколадки. Можно, можно, но опять-таки все дело в пропорции. Угу. Так, вот мы подготовили начинку. Э, собственно, можем... Приступать к изготовлению э, наших рулетиков. Ага, я буду перевертати наші кабачки. А ти мені тим часом розкажи про рибу, яка буде теж фіру, фігурувати у цій страві. Это малосольна сьомга. А якщо немає малосольної сьомги, дімочка, от наприклад, у мене є просто сьома. Я можу її сама посолити? Можна целым куском, так ага. і в общем-то, нарізав його присолить. Я дома. Делаю так постоянно. Дим, а чему э, малосольная семга важна в этой страве? Это принципово, чтобы она была солена да? Она надо ей то Да, мы получаем некоторый, э, как сказать, контраст вкусов, угу. потому что э, кабачки достаточно нейтральные, сыр и кота достаточно сладкий, угу. и нам вот как раз-таки нужен определенный балансир в другую сторону, в котором в роли которого выступает как раз-таки малосольная съемка. Вот исключим, ты уже давай. отлично справилась с задачей по кабачкам. Я тем временем их слегка присолю. Uh -huh. Слегка. Не можно, да, их солить, когда они на пательник? Uh -huh. Да, они пустят сок. Ты, uh -huh. ты все знаешь. Обожаю работать мельницей. Если у меня молотый перец, я могу притрусить молотым всегда? Можно, Ну, Я просто предпочитаю. Почему? Потому что э, такой перец, когда мелишь его по-свежему, он uh -huh. значительно ярче, душистее. Э, возьми, пожалуйста, масло оливковое. Мы наливаем немножечко белого сухого вина. Все, буквально несколько капель нам достаточно. Каких я замены сухого вина в холодильнике, в баре? А, можно это заменить а, смесью лимонного сока и воды. А, мы, я говорил ранее, используем пищевую пленку. А, на нее как раз-таки мы будем нахлёст выкладывать наши кабачки. Легкими непринужденными движениями. Вот так и вот так мы кладем наши кабачки. Тем временем Семга чекає, Рикота с кедровыми горишками и базиликом чекает нас. Продолжай. Да, и и чтобы все это было э, сплошным таким полотном, да? Да, да, да. Теперь мы приступаем к выкладке нашей Семги. Э, ну, ты видишь, они имеют форму такую разную, поэтому их нужно разными сторонами ложить причем так чтобы мы перекрывали весь наш чистокол из кабачка угу. в обратном направлении связывая угу. то есть нам это потом э, аукнется когда мы будем их разрезать кладем нашу начинку из сыра с базиликом и орешками ее мы ложим просто вот локально угу. в небольших количествах Почему? Mm -hmm. Потому что сыр достаточно мягкий. Вот мы подготовили. Теперь мы отделяем пленку mm -hmm. и получаем уже красивую картинку. Мне уже подобается, но навещен нам пливочка. А вот тут начинается самое интересное. Легким, непринужденным движением мы делаем раз. И пальцами все. Почти японская кухня. Mm -hmm. Такие ролл, кабачковый. Именно. Вот. Mm -hmm. А куришь мы уже сможем его спробовать. У нас есть два варианта. Mm -hmm. Мы можем оставить их в холодильнике и подождать гостей, тогда сыр станет немного плотнее, и нам будет легче это резать. Mm -hmm. э -э но также совершенно свободно мы можем его и сразу же порезать и попробовать. Поскольку поскольку у нас присутствует в нашем блюде э рыба, э уместным будет подавать ее с лимоном. Она как раз таки долька удобна ага. для того, чтобы, взяв ее в пальцы, ага. раздавить нужное количество. Вы, Вычислить стик сверху прямо на справу, на всю, да? Сбрызнуть? Да, да. да. Так, теперь режем. Мы режем прямо с пленкой для того, чтобы он у нас не разваливался. Ага. Вот было просто, теперь немножечко непросто. О, теперь такие уже, действительно, как в японском ресторане, да, такие? Наискосочек. Для меня всегда э, надзвичайно важно самое подать страву, э, чтобы вся моя родина и все гости ахнули от захвата. Порать что-то такое, чтобы я обязательно выглядела хозяйкой краще за других. Я уверен, что когда мы готовим э, с душой угу. и на всех этапах приготовления э, включаем фантазию, угу. размышляем над тем, что мы делаем, у нас получится в любом случае красиво. Плевку. Можешь ее просто не разворачивать, а просто снимать. А, прям снимать. А потом мы можем пользоваться как лопаткой, так и ножом, которым так? же мы эту всю историю нарезали. Ага. И вот мы это делаем как раз-таки с помощью ножа. Вот у нас, вот, замечай моменты, нюансы. У нас вот есть хвостик, мы его, в общем, как-то показали. Uh -huh. э -э у нас есть красивый разрез, мы его тоже кладем. И э, после выкладки блюдо всегда нужно заправить. Mm -hmm. В данном случае мы используем крем-бальзамик. Mm -hmm. И вот, вот такими небольшими движениями. Это у нас, оно выступает и в роли декора, и в роли вкусовой добавки. Mm -hmm. Вот, вот мы сделали такую небольшую полосу. И вот наша закуска, рулеты из кабачков с малосольной семгой и рикоттой готовы. Наша рулети, Юля і готова. Класно. можна пробувати? Нужно. Наші рулетики прийшли до нас на кастинг. Ми зараз спробуємо чи Такі вони смачні, як обіцяє їх зовнішній вигляд. Долучитися до прекрасного. Слухай, свій базилік. Це просто фантастика. Він тут відіграв свою роль. І кедрові горішки дуже, а особливо хочеться відзначити, е, як ти обіцяв, солена сьомга разом з е, солодкавим трошечки сиром. Це просто фантастика. Іменно так. Це моє авторське блюдо. Е, знаєш, мені хочеться взагалі зробити тобі тисячу компліментів за те, що це дійсно швидко, дійсно просто, і не треба ніяк надзусиль для того, щоб вийшов цей шедевральний і ізовні, і зсередини продукт. Рулети з кабачків та сьомга. Наріжте кабачок тонкими скибочками. Підпочіть на сухій пательні. Після приготування додайте сіль, перець, полийте оливковою олією та вином, наріжте базилік, змішайте з сиром та додайте горіхи. Покладіть кабачки сьомгу та суміші з сиром на плівку. Сформуйте рулетик, наріжте та зніміть плівку. При подачі декоруйте кремом бальзамік, лимону. попорчить.